тысячи мест, но я счастлив именно здесь. Знали, куда мне идти, столько людей, не знаю, где они теперь, но у меня все окей. На небе есть тысячи мест, но не для меня, мне хорошо здесь. Столько людей желали смерти мне, не знаю, где они теперь, но у меня все окей. Окей, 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 окей. Каран, Биксон, L1. Россия, Казахстан. Жизнь как трехочковый, что ты забиваешь с игры на баскетбольном поле. Кричишь дома, и никто не спорит. Мои почти 2 метра лучше не злить, понял? Ты ждешь, когда я выпущу свои песни в альбоме. Я жду, когда выпустят родного брата на волю. Актау может дать все, как на живую, так и нефтяную вышку, если дружишь с головой. Меня случалось, посылали на 3 буквы, но где они и где я? С дочками и женой, базара ноль. Кто-то живет хорошо, но это потому, что он больше не видится со мной. Я видел Париж, видел Москву, LA, ругался русским матом на голландца гея. И у нас тенге кидают в голубей. Это не западло, дома тоже все. Знаю, где-то есть тысячи мест, но я счастлив именно здесь. Знали, куда мне идти, столько людей, не знаю, где они теперь, но у меня все окей. На небе есть тысячи мест, но не для меня, мне хорошо здесь. Столько людей желали смерти мне, не знаю, где они теперь, но у меня хорош. Большой белый парень, Алма-Ата решает. Достык Аль-Фараби, черный внедорожник, пушка в целлофане. Фильм не криминальный, так вот живут в Казахстане. Учиться не станем, каждому свое под палец. Кому курок, а кому мышиный скролл. Знаешь, звони запоминаю, надо записывать, значит. Добро бывает с кулаками, без мозгов чаще. Так что, мальчик, всем понравится не выйдет. Есть такие, кому стоит объяснять все только силой. И сколько б ни топили, обязательно всплывать. Пусть зовут говном, такой ведь только ты для них. Кстати, куда не едь, с тобой всегда багаж, который ты не вынешь из башки и уехал в продаж. Так что остается быть собой, с чемоданом целей, амбиций, злобы и замаш. Знаю, где-то есть тысячи мест, но я счастлив именно здесь. Знали, куда мне идти, столько людей, не знаю, где они теперь, но у меня все окей. На небе есть тысячи мест, но не для меня, мне хорошо здесь. Столько людей желали смерти мне, не знаю, где они теперь, но у меня все окей. Худой бородатый парень с якутских окраин, из Москвы по городам и странам с концертом летаю. Я живу жизнь как мечтают, не задирая свой нос. А всех врагов выпалит из ВД Драгунов. 7 лет в пределах МКАДа, Москва универмаг. Умей крутиться, чтобы было заправить чем бак. Неважно, на тебе Джордан или модный пиджак. Не промахнись как киржак, не наступи на ежа. В жизни футбол, но постоянное дерби. Двигаюсь по жизни с улыбкой во все зубы, как Верни. Свой каждый день превращаю я в праздник, братан. Пуф! А моя как океан. И пока шакалы шакалят, у меня все шикарно. Навожу движухи, когда надо, пуляю с радара. Везде успеваю, словно минимум 3 аватара. У меня все окей, всем салют от L1. Знаю, где-то есть тысячи мест, но я счастлив именно здесь. Знали, куда мне идти, столько людей, не знаю, где они теперь, но у меня все окей. На небе есть тысячи мест, но не для меня, мне хорошо здесь. Столько людей желали смерти мне, не знаю, где они теперь, но у меня все окей.